Заключительный штрих сделаем. Допиваю чай и на обед поедем. Хорошо, что у меня клеенка есть, на засранный стол поставил. Попробую просто колено сделать. О, птичка поет. Ну, сосны сейчас выпьем. Вот у сосны. Что, простик с колена сделаю? Ладно. Тут много поставлю, вот так много. Сейчас не буду поднимать. Еще не хватило облиться мне. Ну, подниму. Раз. Давайте здоровье за мое тоже.